И всем привет, ребята! И сегодня мы играем в Пигги. В Roblox Пигги. Чтобы поджарить эту свинку на шашлык. Потому что это свинка Пеппа. Уже надоело постоянно хрюкать меня ночью. Ладно, давайте проучим эту свинку. Или она нас проучит? Интересный вопрос. Ладно, начнем. Пигги, давай уже просыпайся. Пигги, ты сегодня так стоишь? Идеально, ладно. Начинаем игру и... В смысле гейм овер? Ладно. Сейчас мы как поиграем в Пигги. Пигги больше никогда в жизни не будет появляться в этой игре. Я просто звук даю, Пигги испугается меня и сразу убежит. Потому что я настолько вредный, что меня даже Пигги боится. Ладно, давайте выбираем цирк. Давайте цирк. Ребята, пожалуйста, цирк. Я вообще никогда не был в цирке. Пожалуйста. Меня в реальности не водили. Сводите меня, пожалуйста, хоть в игре. Отлично. Предатель. Все, предатель. Какой плеер? Предатель. А плеер плюс бот так будет интереснее даже. Ладно, все равно все выбрали плеер. Спасибо. Я стал Пигги еще лучше. Вам лучше быть готовыми, мистер П. Мистер П из Бравл Старса. Я иду за тобой, чтобы тебя выбить из ящика. Конечно, я его уже выбил в Бравл Старсе, но мой персонаж в Роблоксе еще нет. И у меня пандочка. Да, я пандочка. Жалко, что... Тут пишут, к сожалению, вы не можете ползать. Ладно, я все равно одежду не хочу пачкать. О, все, игра началась. Будем всех убивать. Там уже какой-то нубик. Иди сюда, мой сладенький. Ну все, это мой завтрак. Сейчас будет мой обед. Где ты, девочка? Она уже уползла. Даже не воспользовалась ключом. Просто уползла. Привет. Приветик, какая ты миленькая, какая ты красивая. Иди сюда, я люблю красивых. Ты сюда иди, девочка! Что ты такая вредная, текаешь от меня? Я вообще-то Пигги. Я вообще-то пандочка, я хочу обняться. Не, что-то не хотят. Ладно? Ну все, этот захотел, этот молодец. А ты нет. Ладно, пошли искать еще одну. Не забывай, девочка, обнимаски ей нужны. Ну что, девочка, потерялась? Я уже всех споймал, Пигги победила. Что, так легко было? Ну, у меня уже 60 монет. Отлично. Кстати, я победил 4 киллс. Ну что, начнем еще одну игру.
Так, давайте еще раз цирк. Или торговый центр. О, цирк. Ну, цирк это моя любимая карта, потому что там все легко. И предатель, пожалуйста. Это что за читерство? Почему я за предателя не могу проголосовать? Ребят, это что за читерство? Ладно. Фух, я не предатель. То есть я не пиги, просто я хочу с кином своим играть. Я это уже считал. Считайте сами. Да-да-да, я знаю, что ты хочешь выбить себе мистера Пи в Бравл Старс. Но только не выбес. Ладно, выбес. Только не надо идти ко мне в туалет. Не надо, пожалуйста. Ладно, сейчас вообще заберут вкусняшку, а мне не оставлят. Просто я знаю, какие они. Не оставляют вкусняшек. Я одну вкусняшку успел забрать. И где можно съесть эту вкусняшку? Даже интересно, где можно съесть эту вкусняшку? И главное, чтобы тебя не спалила Пиги. Просто она любит позрать. И не надо меня догонять. Пиги, там туалетная бумага в туалете. Туалетная бумага в туалете закончилась. Иди купи. Меня, главное, не догоняй. Я невкусный. Я 3 дня не мылся. Так где это? До свидания. Я невкусный. Можешь даже не пробовать меня. А что уже... О! Моё. Да, его уже использовали, и он бесполезный. О! Мальчик, только попробуй. Ладно. Хоп. Пистолетик. Ну все, будем от первого лица играть. Пиги мы застрелили. Текаю. А я еду на поли. Отвали. О, патрончики. Спасибо. Где Пиги? Ты где? Пиги, ты где? За мальчиком гонишься, как тебе не стыдно? Мальчик, прости, мне сюда нужно. Здесь есть патроны. Да. Пиги тут нету. Пиги нет. Только рядом был лисица, только она в клетке. Повезло, повезло. Пока все открывают... Пиги рядом. Пиги, ха! Пока, Пиги. Кстати, Пиги это одна из Пиги, ты даже здесь меня встретила. Интересно, тут вообще патроны можно найти или нельзя? Мне нужны патроны. А я знаю, где-то здесь должны быть патроны. Или не здесь. Видно, не здесь. Ладно, если не здесь, то где-то в другом месте, где-то здесь, да, здесь. Здесь должны быть патроны.
Патронов нету. Пиги, а может... Блин, я забыл, мне патронов нету. Что мне делать? Ладно, могу уже отключиться от режима первое лицо, только... Надо сначала от Пиги убежать. Мальчик, не советую здесь стоять. Мальчик, главное, там не стой, а то Пиги скусает. Пиги, ну... Кто тебя так учил с людьми так вести себя? Надо вообще-то поважать людей, а не убивать их. Пока, Пиги. Я убежал, все. И как мне... Все нормально. Так, окей. Куда нам бежать? Выход открытый. Обнимашки с выходом, вот мой дорогой. Мистер Пи, я здесь для того, чтобы... Кто вы? Ух, Зизи, они заражены. А почему зем? Пони зараженные и не разговаривают. Да, я это знала. А почему знала? Я Зизи, а это мой друг Пони. Что вы здесь делаете? Я не могу прочитать свой ник. Мы приехали искать выживших. У нас есть безопасное место. О, смотри, у них и тоже есть друг. Это не друг, это один из них. Из зараженных. Не волнуйся, у меня получилось. Что получилось? Спасибо, это было близко. Пожалуйста. Давайте вернем вас с собой. Это... Что ты вообще говоришь? Скажи мне, пожалуйста. Да, ты. Ладно, давайте проверим, сколько у нас оболочков. Ну, так себе, мало. Ладно, не мало, это уже много. Я думаю, копить или на память, или на Мими, или на Китти. Ну, больше всего мне хочется поиграть за тело. Ладно, давайте второе. А давайте попробуем. Ну, конечно, у меня не хватает денег на офицер доги и на раз. На раз. Ну, потом уже накопим. Ну, а сейчас всем пока-пока. Надо остановить запись. Пауза.